Наверное, на первый план сегодня уходила борьба, именно самоотдача. Ну и кто выиграл борьбу больше, те и победили. Столько грубости со стороны Днепра. Это, наверное, часть тактики была? Ну, я считаю, что судья виноват, сам распустил игроков. Надо было сразу с самого начала наказывать, и все бы было бы нормально. Не было бы таких грубостей. Казалось, что Динамо больше старается играть в футбол, а не бороться с соперником. Ну, мы тренируемся, всегда пытаемся на тренировках разыгрывать через слани, через середину, ну, играть больше в футбол, а не бороться с мячом. Состоялась некая ротация Алибеков а и Леднев были делегированы в молодежную команду. Собственно, как обошлись без них, были восполнены эта потери? Ну, конечно, без них было сложнее, но у нас и все равно все игроки ну, хорошего уровня. Так что не сильно сказала, что их не было. В условиях агрессивности первого тайма вот Янакова поменяли в принципе в конце тайма из-за из травмы. А, можно ли сказать, что Динамо оставалось только вот агрессии противопоставить агрессию? Да не считаю, что нужно было играть в футбол, а не отвечать грубостями на грубостями. В принципе, мы так и пытались играть, и слава богу, забили, и все хорошо получилось. Ну, я хотел сначала катить, потом вижу, никого не было, и решил пробить, и хорошо получилось, и мяч залетел. Ну, вратарь в такой позиции в основном не слаживается, не замирает, а я на всю силу, получается, вверх ударил, и хорошо получилось. Слава богу, что, все, ну, что выиграли 1-0, и все хорошо закончилось.